Доброе утро, Одесса, 16 марта. Спасибо за лайк и удачного тебе дня. Ночь в Одессе прошла без звуков сирены, а вот с самого утра по всей территории Украины объявлена воздушная тревога из-за взлета истребителей МиГ-31, который уже длится на протяжении часа. А также в Черном море 20 кораблей Российской Федерации, среди которых 3 ракетных корабля и 1 подводная лодка. В Одесской области энергетики уже закончили работы с энергопитанием, и теперь в Одессе не будет массовых ограничений электричества. Спасибо за просмотр и до новых встреч!